Это был обычный день, как Егор играл на джойстике в Mortal Kombat на своем новеньком телевизоре. Как вдруг он захотел чихнуть. Ой, сейчас чихну. Егор, а ты помнишь, что было, когда ты чихнул? Нет. Ой. Уху. Сдержал. Так вот, сейчас расскажу. Ранее. Ой, сейчас чихнул. Ты как обычно играл на своем джойстике в Mortal Kombat. Как вдруг захотел чихнуть. Ой, сейчас чихнул. Стой, не вздумай. Планета Мелон. Так что извиняй. Ой, да не спеши, все будет нормально. Ну ок. Ничего не случилось. О, черт, ну хоть планету не разнесло.